Привет! Для начала хочу от всего сердца поздравить вас с 8 марта, этим чудесным днем, который приносит радость и тепло в наши сердца. Это весна. Птицы поют свои звонкие песни, а воздух наполнен свежестью и легкостью. И еще раз хочу вас отблагодарить от всего сердца за бешеный актив под предыдущим видео. Рад, что вам нравится. Все моды и интересные моменты вы можете найти в моем ТГК канале, ссылка в описании. В честь этого дня я подготовил для вас интересное видео. Примерно 8 месяцев назад я сделал видео, где оптимизировал Forge 1.20.1. И с тех пор мне регулярно пишут с просьбами повторить это, но уже для версии 1.21. Ну что же, вы просили, а я попробую ответить. Но вот в чем проблема. Оптимизировать Forge на 1.21 просто невозможно. И сейчас я объясню почему. Я знаю, что сам себе противоречу, ведь раньше я активно поддерживал Forge, но времена меняются. С каждой новой версией фабрик все больше вырывается вперед. Особенно в плане оптимизации и стабильности. Это уже не теория, а факт, который стоит принять. На данный момент количество рабочих модов для комфортной игры на Forge 1.21 крайне мало. Многие из них просто не обновляются или работают с огромными проблемами. К счастью, есть удобный сайт, который позволяет находить и обновлять моды под нужную версию. Давайте проверим, что будет, если взять все моды с 1.20.1 и попытаться скачать их же, но уже для 1.21. Как мы видим, некоторые моды действительно нашлись. Но есть одна проблема. Даже если их запустить, игра просто вылетает без возможности посмотреть даже Crash Reports. Это и есть ключевая причина, почему сейчас нельзя нормально оптимизировать Forge 1.21. Но не переживайте, я все-таки должен сделать видео. Я нашел решение. Я собрал идеальную сборку на Fabric 1.21, в которой есть все, что нужно. Моды для оптимизации FPS и стабильности, полезные фишки для удобства игры, лучшие моды из моей подборки для серверов, полная кастомизация под себя. Если вам не нравятся какие-то моды, вы можете отключить их и настроить все под себя. Главное, эта сборка уже работает стабильно и готова к использованию. Скачать ее можно в моем ТГК, там есть и остальные мои сборки. Так что переходи по ссылке в описании или в шапке профиля и скачивай эту чудесную сборку. Так что если вы играете на новых версиях, можете пока забыть про Forge. Переходите на Fabric и наслаждайтесь игрой. Ну что же, приступим к самим тестам. Изначально обычный Fabric безо всяких модов выдает такое же количество FPS, как и у Forge Optifine. Как я ранее говорил, на версии Forge 1.21 толком нету модов на оптимизацию. Мы будем модернизировать уже Fabric. Посмотрим на FPS уже после оптимизации без полезных модов. Как мы видим, FPS увеличился в 2 раза. Рывками бывает от 400 до 500 кадров, как и в предыдущем видео про оптимизацию. Но теперь давайте посмотрим, какой будет FPS с полезными и интересными модами. Теперь у нас стабильно 400 кадров. Да, к сожалению, 100 кадров мы упустили. Но взамен мы получили очень много полезных модов и фишек. Так что я решил разделить эту сборку на 2 части. Просто с оптимизацией и с модами, которые облегчат жизнь. Эти 2 версии я залил в свой ТГК. Давайте уже перейдем к обзору моего модпака. Большинство модов, которые тут есть, я уже рассказывал в своем предыдущем видео про оптимизацию. Так что буду рассказывать про новые моды, которые вы не слышали. Итак, первое нововведение — это Infinity Music. Как понятно по названию, добавляет непрерывную музыку в Майнкрафте. Играть стало намного приятней. Можно настроить длительность смены треков, в каких измерениях будет этот мод действовать. Второй мод — это Motion Blur. Добавляет размытие в движении. Чтобы включить его, нужно прописать такую команду, как Motion Blur. И значение блюра от 1 до 100. Я играю на 35. Простенько, но ощущается очень приятно. Третий мод — это Explosive Enchantment. Это простой мод, который улучшает внешний вид взрывов. Он добавляет множество новых частиц, любую из которых вы можете включить или отключить по своему желанию. Вы также можете включить и отключить мод через конфиг. Также существует специальный эффект подводного взрыва, когда взрыв происходит под водой. Вы можете сделать так, чтобы во время подводного взрыва было много пузырей для очень приятного эффекта. Четвертый мод — это Centered Crosshair. Центрирует перекрестие так, чтобы оно находилось точно в центре экрана. Прикиньте, все это время оно было неровное. Я все это время думал, что оно всегда по центру, но нет. Также это работает с другими ресурс-паками, которые меняют прицел. Пятый мод — это Fog. Мод, который полностью пересматривает то, как Майнкрафт справляется с туманом, включая его свет, начальную и конечную точку. Это создает большее ощущение глубины и атмосферы в Майнкрафт.
смещая начало тумана вперед, сохраняя и тоже расстояние обзора, при этом значительно улучшая визуальные эффекты игры. Работает просто везде. В пещере, в каждом отдельном биоме свой отдельный цвет. В аду и в энде. Короче, приятный и простой мод, который тоже настраивается. Шестой мод — это Resourceify. Позволяет просматривать все ресурс-паки и шейдера на Mondrian или CourseForge прямо в Майнкрафте. Просто перейдите во вкладку «Пакеты ресурсов» и будет плюс, по которому нужно будет кликнуть, чтобы открыть этот мод. Также можно обновить все ресурс-паки в один клик. Седьмой мод — это InvMove. Позволяет открывать инвентарь при ходьбе и продолжать идти дальше, а не просто остановиться. Следующее, что я хочу вам показать, это целая подборка, которая делает Майнкрафт плавнее. Это Smooth GUI, Smooth меню, Smooth Particles и Smooth Scroll. Вместо резких движений эти все моды добавляют плавную анимацию к меню, инвентарю, когда в креативе листаешь страницы, и плавные частицы. Глаза радуются, когда такое видят. Ну, а все остальные моды просто дополняют друг друга. Ambience, Falling Block, Particles, Particle Rain, Particular, Visuality, Wakes и Immersive Thunder. Эти все моды добавляют Майнкрафту красивый визуал к погоде, воде и всему остальному. Обязательно к установке. Последние два мода, которые интересны, это Held Item Info и Language Reload. Первый мод добавляет подпись к инструментам, а второй добавляет быструю смену языка в настройках. Очень даже таки удобно. А теперь я вам предлагаю посмотреть просто маленький геймплей с этими всеми модами.
Наконец-то я доделал это видео. Спасибо большое, что досмотрел этот видос до конца. Если тебе понравилось это видео, то почему бы не подписаться и поставить лайк. Напиши свои идеи для следующего видео в комментариях. И не забудь посмотреть мой предыдущий видеоролик. Я тебя жду. И да, вторая часть будет.